Всем привет! И с вами опять я, Маша и Демьян. И в этом видео мы будем снимать про нашу собаку Веника. Пойдемте к нему. Итак, мы не смогли поймать его в кадр, поэтому мы будем снимать про нашего кота Крошу, потому что он более спокойнее, чем Веник. Итак, мы идем репортаж за... Да, и мы сегодня берем этот кота штучный.